أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. И проповеди я рассказывал о том, что Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, тоже написал о событиях битвы Ахзаб. Он написал: одна сторона была защищена рвом, на другой стороне были холмы, являющиеся естественной защитой. На третьей стороне были каменные дома и рощи. Враг не мог внезапно напасть ни на одну часть города. Вражеские командиры посовещались и решили, что необходимо попытаться присоединить к себе иудейское племя Бану Курайза, все еще живущее в Медине, в результате союза с мусульманами, и попросить их присоединиться к арабским союзникам в этом решающем наступлении на Медину. Только Бану Курайза могли показать им дорогу в город. Наконец, Абу Суфьян выбрал Худжай ибн Ахтаба, вождя изгнанного племени Бану Надир и главного подстрекателя арабских племен против Медины, и поручил ему вести переговоры с Бану Курайза о возможности атаковать город с тыла. Худжай бин Ахтаб отправился в иудейский храм, чтобы встретиться с лидером племени Бану Курайза. Сначала они отказались его видеть. Но когда он объяснил, что это был очень подходящий момент для победы над мусульманами, ему удалось склонить на свою сторону одного из курайшитов по имени Кааба. Он объяснил, что вся Аравия собралась, чтобы напасть на мусульман и уничтожить их. Армия, стоявшая по другую сторону рва, была не армией, а целым океаном крепких мужчин, которым мусульмане никак не могли противостоять. В конечном счете было решено, что как только армии неверующих удастся заставить Бану Курайза нарушить договор, они сразу же собрались атаковать ту часть Медины, куда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил всех женщин и детей в целях безопасности. Считалось, что этот план сломит сопротивление мусульман и станет смертельной ловушкой для всего их населения – мужчин, женщин и детей. Если бы этот план увенчался хотя бы частичным успехом, то это дорого обошлось бы мусульманам и сильно осложнило бы их положение. У них не было бы выхода из этой смертельной ловушки. Бану Курайза, как мы уже говорили, состояли в союзе с мусульманами. Даже если бы они не присоединились к битве на стороне мусульман, ожидалось, что они, по крайней мере, преградят путь врагу на своей стороне. Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставил эту часть города совершенно неохраняемой. Бану Курайза и неверные знали, что мусульмане верят в их добрую волю.
Поэтому, когда они решили присоединиться к арабам, было решено, что они не будут присоединяться к ним открыто, чтобы мусульмане не насторожились и не предприняли меры по охране части города на стороне Бану Курайза. Это был очень опасный заговор. Дело было не в том, что это место осталось неохраняемым, а в том, что увеличилась опасность нападения со стороны неверных. В такой опасной ситуации мусульмане были сильно обеспокоены. Для устранения этой опасности было необходимо предпринять какие-то меры, поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для охраны Медины решил назначить 500 человек. В связи с этим историки написали о том, что когда мусульмане узнали о нарушении договора племенем Бану Курайза, их беспокойство возросло. Они были сильно обеспокоены судьбой женщин и детей. О положении мусульман в тот момент Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: когда пришли они к вам, и сверху вас, и снизу вас, и когда помутнились взоры, и сердца дошли до гортани, и вы стали думать об Аллахе разные думы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и мусульмане встали против врага и не могли отступить со своего места. Они по очереди охраняли разные части рва. Историки указали на 8 таких мест, которые охраняли мусульмане. Хазрат Зубайр бин Аввам был ответственным за эти 8 мест. Поскольку племя Бану Курайза после нарушения договора тоже присоединилось к врагам ислама, и мусульмане стали получать вести о том, что они в любой момент готовы напасть на Медину, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил войско из 200 человек под командованием Хазрата Салма бин Аслама и 300 человек под командованием Хазрата Зейда бин Хариса на оборону Медины. Он повелел им охранять разные места и время от времени выкрикивать слова «Аллаху Акбар, Аллах велик». В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: в то время, с точки зрения очевидных средств, будущее Медины было чрезвычайно темным и мрачным. На всех 4 фронтах города тысячи кровожадных врагов разбили свои лагеря. Все они сидели в засаде, выжидая удобного случая, чтобы наброситься на мусульман и уничтожить их. Внутри города, на расстоянии вытянутой руки от мусульман, находились вероломные Бану Курайза, которые сами по себе были не менее свирепой армией, насчитывающей сотни вооруженных молодых людей. Они были в состоянии атаковать мусульман с тыла, когда им заблагорассудится или когда представится возможность. Мусульманские женщины и дети, проживавшие в городе, всегда были для них легкой добычей. В результате такого положения дел, реальность которого не может остаться незамеченной ни для одного мудрого человека, более слабых мусульман охватил безмерный страх и ужас, а лицемеры открыто выступили с критикой. Не обещал нам Аллах и посланник Его ничего, кроме обмана. Различные лицемеры предстали перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и начали говорить: «О посланник Аллаха, наши дома в городе совершенно не защищены, пожалуйста, позволь нам остаться в наших домах, чтобы защитить их». В ответ на это было ниспослано следующее откровение Аллаха.
Хотя не были они не защищены, они только хотели бежать. И именно в этот момент искренние мусульмане показали истинное лицо своей веры. Таким образом, в Священном Коране сказано: «И когда верующие увидели сонмы неверных, они сказали: это то, что обещал нам Аллах и посланник Его. И сказали правду Аллах и посланник Его, и не приумножило это их ни в чем, кроме как в вере и покорности». Однако все в равной степени ощущали уязвимость положения и угрожающие обстоятельства. В связи с этим Всевышний Аллах изрекает: «Когда пришли они к вам, и сверху вас, и снизу вас, и когда помутились взоры, и сердца дошли до гортани, и вы стали думать об Аллахе разные думы». Как могла эта маленькая группа мусульман, в которой были слабые люди и лицемеры, в столь опасное время противостоять врагам? У них даже не было достаточного количества людей, чтобы должным образом организовать охрану менее защищенных постов. В результате эти тяжелые дневные и ночные дежурства совершенно измотали мусульман. С другой стороны, из-за предательства Бану Курайза было необходимо усилить безопасность на улицах и переулках города, чтобы защитить женщин и детей. Неверующие воины использовали все возможные средства в попытке запугать мусульман. Иногда они собирались в более слабом месте и начинали атаку, и мусульмане были вынуждены перегруппировываться. При этом неверующие немедленно перегруппировывали свои силы и наступали на другое место, и бедные мусульмане спешили организовать защиту на этом направлении. В других случаях они атаковали бы в 2 или 3 местах одновременно, и силы мусульман были бы рассеяны на более мелкие части. Временами развитие событий принимали чрезвычайно опасный характер, и армия неверующих почти проникала в самые уязвимые места, чтобы войти в город. Эти полномасштабные атаки, как правило, отражались мусульманами с помощью стрел. Однако иногда тактика, применяемая неверующими воинами, заключалась в том, что один отряд осыпал мусульман стрелами, чтобы сдержать их, в то время как другой отряд штурмовал более слабое место рва и шел в общую атаку, пытаясь переправиться. Этот метод ведения боевых действий продолжался с рассвета до заката, а иногда даже часть ночи. В книгах по истории написано, что в какой-то момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросил совета у своих сподвижников из числа ансаров относительно заключения мирного договора с племенем Гатфан. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Эти дни были наполнены сильной болью, дурными предчувствиями и опасностью. По мере того, как осада становилась все продолжительнее и продолжительнее, мусульмане, естественно, начали терять силы для борьбы, и хотя они были полны веры и искренности, их тела, которые, конечно же, функционировали в соответствии с материальными законами природы, начали слабеть. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал свидетелем такого положения дел, он призвал 2 вождей ансаров, Саада бин Муаза и Саада бин Убаду, да будет доволен ими Аллах, и, напомнив им обо всех обстоятельствах, попросил у них совета. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже предложил: «Если вы согласны, возможно, мы также передадим племени Гатфан часть нашего богатства, чтобы предотвратить эту войну». Саад бин Муаз и Саад бин Убада повторили те же слова и покорились. «О посланник Аллаха,
Если ты получил откровение от Аллаха относительно этого, то мы склоняемся перед тобой в знак повиновения. В этом случае, безусловно, мы с радостью примем это предложение. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет, нет, я не получил никакого откровения об этом. Я высказываю это предложение только из уважения к тем трудностям, которые вам приходится переносить». Оба Саада ответили: «Тогда наше предложение такое. Если мы никогда ничего не давали врагу, пока были идолопоклонниками, почему же тогда мы, мусульмане, должны это делать? Клянусь Аллахом, мы не дадим им ничего, кроме ударов наших мечей». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был обеспокоен из-за ансаров, которые были коренными жителями Медины. Более того, обращаясь за этим советом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возможно, хотел получить представление о душевном состоянии ансаров и о том, беспокоятся ли они об этих трудностях или нет, и если да, то утешить их. Таким образом, когда это предложение было выдвинуто, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с радостью принял его, и война продолжилась. Как уже говорилось, несмотря на все это, ров оказался крепкой защитой, однако это не означало, что мусульмане были в полной безопасности. Во-первых, в Медине находились лицемеры, особенно воинственное племя Бану Курайза. После нарушения ими договора они стали представлять еще большую опасность для мусульман. Во-вторых, несмотря на ров, все равно вокруг Медины были плохо укрепленные места, откуда в любой момент мог проникнуть враг, поэтому мусульмане постоянно охраняли эти места. Даже посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, время от времени находился там. Он лично контролировал эти участки оборонительного рва в целях поддержки сподвижников. Такое продолжалось и днем, и ночью. В это время в Медине стояли холодные ночи, и также мусульмане испытывали голод. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже стоял на охране слабых участков оборонительного рва. Когда он чувствовал голод, он заходил ко мне. Когда он немного отогревался, он снова возвращался на охрану участка. Он говорил: «Я опасаюсь, что враг нападет на это место». Однажды, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сильно устал, он сказал: «О, как было бы хорошо, если бы сегодня какой-нибудь добрый человек встал на охрану этого места». В этот момент он услышал лязг оружия. Он спросил: «Кто там?» В ответ он услышал: «О, посланник Аллаха, это я, Саад ибн Вакас. Я пришел охранять вас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Вместо того, чтобы охранять меня, отправляйся на слабо укрепленный участок рва». Вот такой необыкновенной любовью обладали сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Видно, как они заступали на охрану посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. С другой стороны, мы видим, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отдал предпочтение жизни сподвижников вместо своей жизни. Он обладал такой храбростью, что не беспокоился только о себе, а беспокоился обо всех жителях Медины. Поэтому он лично посещал те места, где находились его сподвижники. Если на какое-то время он заходил погреться в свой шатер, он также совершал там намаз и возносил мольбы за мусульман. В связи с этим Хазрат Умми Сальма, да будет доволен ею Аллах, повествует: «Я тоже находилась возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время битвы Ахсаб. Было очень холодно. Я видела, как однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встал и стал совершать намаз. Он очень долго совершал намаз. Затем он вышел из своего шатра, и я услышала его слова: «Эти конные воины многобожников пытаются пересечь ров». Затем он позвал к себе Хазрата Ибада бин Бишра, который сразу откликнулся на его зов со словами: «Я здесь, о посланник Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «Есть ли с тобой еще кто-нибудь?» Он ответил: «Да, со мной несколько сподвижников, которые охраняют ваш шатер». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Иди вместе с ними и обойди ров». Конники многобожников уже собрались возле рва. Они хотят пересечь ров и напасть на мусульман. Затем сподвижники вознесли мольбу: «О Аллах, удали от нас их зло и помоги нам против них. Сделай так, чтобы они потерпели поражение. Никто, кроме Тебя, не сможет нанести им поражение». Когда Хазрат Ибад бин Бишр отправился туда, он увидел Суфьяна бин Харба, который уже ходил вокруг рва.
Мусульмане стали кидать в них камнями и выпускать в них стрелы, и в результате этого они ушли оттуда. Хазрат Ибад, да будет доволен им Аллах, повествует: «Я вернулся к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и увидел, что он совершает намаз, и затем я сообщил ему обо всем». Хазрат Умми Сальма, да будет доволен ей Аллах, повествует: «Пусть Всевышний Аллах смилуется над Ибадом бин Бишром. Из всех сподвижников он больше всех находился возле шатра посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, охраняя его». В связи с этим Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был очень храбр. Он был обеспокоен судьбой мусульман. Он неоднократно прерывал свой сон и вставал, чтобы охранять поврежденную часть рва. Этим он сильно изнурил себя. Он возвращался на ложе, но затем, согревшись немного, он снова возвращался, чтобы сторожить ров. В один из дней он настолько обессилел, что, казалось, не в состоянии был двигаться. Тогда он сказал, что хочет, чтобы несколько преданных мусульман освободили его от физического труда по охране рва этой холодной ночью. Вскоре он услышал голос. Это был голос Саада бин Аби Вакаса. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его, с какой целью он пришел. «Чтобы охранять тебя», — ответил Саад. «Нет никакой нужды охранять меня», — сказал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. «Повреждена часть рва, иди туда и охраняй ров, чтобы мусульмане были в безопасности». Саад ушел, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наконец смог уснуть. Еще в одном месте написано, что в самом начале, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, это время тоже было очень опасным. И тогда тоже Хазрат Саад пришел на помощь посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В эти дни посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже услышал лязг оружия и спросил: «Кто там?» «Это я», — ответил Ибад бин Бишр. Хузур поясняет: Хазрат Обетованный Реформатор назвал его имя Ибад бин Бишр. Поэтому в 20-м томе своей книги «Свет знаний» также было указано имя Ибад бин Бишр. На самом деле это опечатка, поскольку это было взято из книги Сиратуль Халбия. Там имя этого сподвижника указано как Ибад бин Бишр. Я разъясняю это, поскольку люди потом говорят, что в одном месте было названо такое-то имя, а вы говорите по-другому. Одним словом, этого сподвижника звали Ибад бин Бишр. Однако Хазрат Обетованный Реформатор назвал его Ибадом бин Баширом, хотя в действительности это была опечатка. Одним словом, далее повествуется о том, что Хазрат Ибад бин Бишр ответил: «Это я, о посланник Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Есть ли с тобой кто-либо еще?» «Со мной группа сподвижников. Мы пришли охранять ваш шатер», — ответил он. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «В настоящий момент группа многобожников пытается пересечь ров. Оставьте мой шатер, идите туда и окажите им сопротивление». Также повествует об одном событии, в котором появилась храбрость Хазрат Софии, да будет доволен ею Аллах. Повествуется, что святые супруги посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его тетя Хазрат София бинт Абдуль-Мутталиб вместе с другими женщинами находились в крепости Фара. Хазрат Хасан бин Сабит охранял эту крепость. Когда племя Бану Курайза нарушило свой договор, иудеи Медины тоже старались нанести вред мусульманам. Хазрат София, тетя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повествует: «Однажды группа из 10 иудеев подошла к нашей крепости и стала ходить вокруг в поисках места, откуда можно было бы войти в крепость. В этот момент один из иудеев подошел очень близко к стене.
Я увидела его и, обратившись к Хасану, сказала: «Иди и сразись с ними». Он ответил: «О, дочь Абдул-Муталиба, ты знаешь, что я не такой человек. Если бы я был таким смелым, то я отправился бы с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Услышав это, я взяла палку и спустилась вниз из крепости. Я сильно ударила этого человека палкой по голове. От удара он упал, и я вернулась обратно в крепость. Обратившись к Хасану, я сказала: «Иди и собери его вещи». Хасан ответил: «О, дочь Абдул-Муталиба, мне не нужны его вещи». Затем я сказал ему: «Иди отруби ему голову и сбрось ее на иудеев, чтобы они испугались и не возвращались сюда». Хасан сказал: «Я не так силен для этого». Тогда Хазрат София сама отрубила ему голову и сбросила ее на иудеев. Иудеи испугались и стали говорить: «Мы знали, что Мухаммад не оставил женщин одних. Их охраняют охранники». После этого они убежали оттуда. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, он назначил для Хазрат Софии такую же часть трофеев, как для мужчин. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как правило, собирал женщин и детей города в специальном месте, которое можно было бы назвать крепостью. Однако не было достаточного количества мусульман, чтобы должным образом защитить их. Особенно в такие моменты, когда вражеский натиск на поле боя был в полную силу, мусульманские женщины и дети практически оставались без охраны, и для их защиты оставались только те мужчины, которые по тем или иным причинам были непригодны для участия в сражении. Поэтому, воспользовавшись ситуацией, подобной только что описанной, иудеи предложили напасть на один из таких районов города, где собрались женщины и дети. Эти люди отправили впереди себя лазутчика, чтобы оценить ситуацию в этом квартале города. Случилось так, что единственным человеком, находившимся в то время рядом с женщинами, был Хасан бин Сабит, поэт, который не смог отправиться на поле боя из-за того, что был очень слаб сердцем. Когда женщины заметили, что этот враг иудей с таким подозрением наблюдает за их лагерем, София бинт Абдуль-Муталиб, тетя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по отцовской линии, сказала Хасану: «Этот человек – враг иудей, который рыщет вокруг, чтобы получить информацию и стремится причинить вред. Убейте его, чтобы он не вернулся к своему народу и не причинил нам вреда». Однако Хасан не смог найти в себе мужество сделать это. Поэтому Хазрат София сама выступила вперед и сразилась с иудеем, после чего убила его, и он упал на землю. Затем, по ее собственному предложению, иудейского лазутчика обезглавили и бросили на ту сторону крепости, где собрались иудеи, чтобы они не посмели напасть на мусульманских женщин, и заставили поверить, что их охраняет много мужчин. Таким образом, эта тактика оказалась успешной. В результате иудеи были поражены и повернуты вспять. Хазрат Обетованный Реформатор тоже написал об этом событии следующее. Возвращаясь к битве, враг атаковал с фронта, Бану Курайза планировали напасть с тыла, но не таким образом, чтобы насторожить мусульманское население. Они хотели войти в город с тыла и убить укрывшихся там женщин и детей. Однажды Бану Курайза подослали лазутчика, чтобы выяснить, выставлена ли охрана для защиты женщин и детей, и если да, то в каком количестве. Там была специальная ограда для семей, которую враг рассматривал как свою особую цель. Лазутчик подошел и начал кружить вокруг этого ограждения, подозрительно оглядываясь по сторонам. Когда он это делал, София, тетя пророка, заметила его.
В то время на страже находился только один взрослый мужчина, да и тот был болен. София рассказала ему о том, что она видела, и предложила ему схватить этого лазутчика до того, как он успеет сообщить врагу, насколько незащищенными были женщины и дети в этой части города. Больной мусульманин отказался что-либо делать, после чего София сама взяла посох и стала сражаться с этим нежелательным гостем. С помощью других женщин ей удалось одержать над ним верх и убить его. Позже было доказано, что этот человек действительно был лазутчиком племени Бану Курайза. Мусульмане забеспокоились и начали опасаться других нападений с этой стороны, которую они до сих пор считали вполне безопасной. Но атака спереди была настолько мощной, что для ее отражения потребовались все мусульманские силы. Тем не менее, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил выделить часть сил для защиты женщин и детей. Как мы уже говорили при обсуждении численности мусульман в этой битве, из 1200 человек посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил 500 человек для защиты женщин в городе. Таким образом, для защиты Рва осталось всего 700 человек, которые сражались с армией численностью от 18 до 20 тысяч человек. Также известно событие о том, как Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, убил Омара бин Абдевуда Амри. Повествуется, что когда неверные осадили Медину, их вожди единогласно приняли решение вместе напасть на Медину. Они стали искать такое место рва, где их конные воины могли легко пересечь ров и достигнуть посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. В результате они нашли такое место, на которое мусульмане не обратили особого внимания. В этом месте Икрима ибн Абу Джахаль, Науфаль бин Абдулла, Зирар бин Хатаб, Хубейра бин Абу Вахаб и Омар бин Абдевуд пересекли ров. Омар бин Абдевуд был таким богатырем, что арабы сравнивали его с 1000 воинов. Он был ранен в битве при Бадре, и поэтому он не принимал участия в битве при Ухуде. Он поклялся, что не умастит свою голову маслом до тех пор, пока, упаси Аллах, не убьет Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Он с большим высокомерием крикнул: «О, желающие рая, идите ко мне, и я отправлю вас в рай, или вы отправите меня в ад». Когда никто не вышел против него, Хазрат Али хотел выйти против него. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, усадил его на место и сказал: «О, Али, ты знаешь, что это Омар бин Абдевуд». Когда он трижды повторил эти слова, Хазрат Али не выдержал и встал со своего места. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не стал удерживать его. Он повязал на голову Хазрата Али свой тюрбан и вручил ему свой меч. Помолившись, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил его на этот поединок. Обратившись к Омару, Хазрат Али сказал: «Я слышал, что ты обещал согласиться на одну из 2 просьб курайшитов». «Да», — ответил Умар. Хазрат Али сказал: «Тогда моя первая просьба — прими ислам. Приняв посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стань наследником Божьих наград». «Этого не будет», — ответил Омар. Хазрат Али сказал: «Если ты не согласен с этим, готовься сражаться со мной». Омар, засмеявшись, сказал: «Я никогда не ожидал, что какой-то человек сможет сказать мне такие слова». Затем он спросил Хазрата Али о его имени и его народе. Услышав ответ Хазрата Али, он сказал: «Твой отец был моим другом, поэтому иди и отправь вместо себя кого-нибудь постарше». «О, племянник, ты еще молод, и я не хочу убивать тебя». Хазрат Али сказал: «Однако я не боюсь убить тебя». Омар, рассердившись, спешился с коня и убил своего коня, отрубив ему конечности. Затем он быстро напал на Хазрата Али и так сильно ударил его мечом, что проломил его щит и ранил его в лоб. Хазрат Али с криком «Аллаху Акбар! Аллах велик!» с такой силой ударил врага, что он не смог защитить себя. Меч Хазрата Али разрубил его пополам. Омар упал и погиб. Согласно некоторым другим повествованиям, у Хазрата Али была и 3-я просьба, и она состояла в том, что если он не желал стать мусульманином, ему предлагалось вернуться обратно. Увидев гибель Омара, все его остальные спутники испугались и бежали оттуда. Хазрат Зубейр бросился в погоню за ними и убил Науфала бин Абдуллу.
Одним из них был Хубайра бин Абу Вахаб, муж Умми Хани, сестры Хазрат Али. Ему он тоже нанес такой же сильный удар, что перерубил даже кость его коня. Согласно еще одному повествованию, после гибели Омара, Хубайра и Зарар бин Хаттаб напали на Хазрата Али, но оба быстро убежали, получив его отпор. Хубайра убежал, сняв свою кольчугу, хотя считался одним из лучших конных воинов курайшитов. В одном месте повествуется, что Зарар бин Хаттаб, брат Умара бин Хаттаба, сбежал с поля боя, и Хазрат Умар погнался за ним. Вдруг Зарар остановился и пытался напасть на Хазрата Умара своим копьем, но удержался от этого и сказал: «Никогда не забывай моего блага к тебе. Я мог убить тебя, но не сделал этого». Какое могло быть благо со стороны Зарара? Благо было со стороны Хазрата Умара, который молился за него, и в результате его мольбы во время победы над Меккой Зарар принял ислам, и после принятия ислама он с храбростью принял участие во всех битвах ислама. Он обрел мученическую смерть в битве при Ямаме. Согласно другим повествованиям, он прожил долгую жизнь и умер, будучи мусульманином. После гибели Омара бин Абдувуда неверные отправили посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послание о том, что они готовы заплатить за тело Омара 10 тысяч дирхемов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им: «Заберите его тело, ибо мы не продаем мертвых». Согласно другим повествованиям, Науфал бин Абдулла был убит в каком-то другом месте. Подробно об этом повествуется следующее. Однажды он сел верхом на своего коня и попытался пересечь ров. Однако его конь не смог перепрыгнуть через ров и упал в него. Он сломал позвоночник, и многобожники отправили делегацию к мусульманам с просьбой оплатить и забрать его тело. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им: «Нам не нужен никакой выкуп. Вы можете забрать его тело и похоронить его». Относительно гибели Науфала бин Абдуллы, Хазрат обетованный реформатор написал: «Враг яростно и непрерывно атаковал ров. Иногда им удавалось это сделать. Однажды важным военачальникам противника удалось переправиться через него. Но мусульмане настолько храбро атаковали их, что им пришлось отступить. В этой схватке Науфал, крупный лидер неверующих, погиб. Этот лидер был настолько велик, что неверующие думали, что не смогут вынести никакого оскорбления, нанесенного его мертвому телу. Поэтому они отправили посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщение, что если он вернет тело этого вождя, они заплатят за него 10 тысяч дирхемов. Это была высокая цена за возвращение мертвого тела. Предложение было сделано из чувства вины. Неверующие изувечили тела мусульман, погибших в битве при Ухуде, и боялись, что мусульмане поступят так же. Но учение ислама отличается от этого. Ислам категорически запрещает калечить мертвые тела. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил послание и предложение, он сказал: «Какая нам польза от этого тела? Мы ничего не хотим взамен. Если вы хотите, заберите его». Иншаллах, если это будет угодно Всевышнему Аллаху, об остальном я расскажу в следующий раз. Сегодня начинаются ежегодные собрания Ладжна, женской вспомогательной организации, и Ансаруллах, вспомогательной организации членов общины старше 40 лет. Так же, как я обращался к худам молодежи общины, я обращаюсь к Ладжна и Ансаруллах.
Проведите свое время с особенным вознесением мольбы и произнесением Дуруд Шарифа, призыванием благословений на святого пророка, мир ему и благословение Аллаха. Пусть Всевышний Аллах одарит вас такой возможностью. Также постарайтесь сделать это собрание успешным. Не тратьте свое время только на пустые разговоры и развлекательные программы. Пусть Всевышний Аллах благословит эти мероприятия во всех отношениях. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر